Друзья, всем большой привет, меня зовут Иван, вы на канале Фолиота, мы играем в BioShock Infinite, Burial at Sea, эпизод 2. Я очень надеюсь, что мы уже где-то рядом с концом, очень долго мы туда-сюда колобродили из Колумбии, теперь вернулись обратно в Раптор, отбились в прошлой серии не без потерь, конечно, не без трудностей от толпы упырей. И сейчас мы находимся... около этого самого к Финку, короче, надо, по-моему, да, попасть в этот самый, как в его офис. Ладно, поедем, не будем тормозить. Вот, посмотрим, что же. Я очень надеюсь, что сейчас уже начнется какая-нибудь развязочка. If I were less acquainted with the vicissitudes of genius, I suspect I would question your sanity. I know so little of you, but I imagine the more I learned, the more exceptional I would find you. You know Atlas will betray you. And what are you, my best friend? You're one of a kind in this world, or others, and now... Your misguided sense of altruism sent you to your doom. It's like watching Isaac Newton die in a house fire. A vain attempt to save his cat. Мы куда-то приплыли. Кабинет Фонтейна. Ладно, идем, идем, заходим, проходим. Не Финка, а Фонтейна. Ух ты. И что теперь? Так, подождите секундочку. Во-первых. Ага, вот видите, она говорит, плана Б никого нет. Подождите, я хочу осмотреться. Ох, смотрите, какие подводные. Здесь прям глубины, глубины и мины всякие висят. Хочу посмотреть, есть ли тут что-то, что нам пригодится. Так, к сожалению, наверное, не все я собрал. Все, что хотелось бы. На протяжении... Мне кажется, уже это конец, ребятки. Хотя бы, ну, мы к нему очень сильно ближимся. Сейчас поднимем этот восторг. Этот универмаг наш или что это? Department store. Бум. Батюшки. Ты кто такой? Вот говнарь-то, я так и знал. Ну, да, да. Даже и не знаю, что сказать-то. Следовало догадаться, что Атлас не сдержит слова. Да, следовало бы тебе догадаться. Элизабес. Элизабес. If anybody's got the line on the ace, it's her. Find out what she knows. But no quackery. She's no good to us with a halo and a set of wings. I get started as soon as the chloroform wears off. Don't see her as too tough a nut. Колоть нас собрались, короче. Приятный черный экран, да, друзья мои?
Бедняга Элизабет, конечно. Что ты мелешь? Sodium Falpentol. Are you familiar? No. Truth serum. Unpredictable stuff. Too little, nothing. I have nothing to tell you. I don't even know what an ace in the hole is. I am still playing with the dosage. Что за бред вообще происходит? Я... О, Элизабет. Красотка. Красное такое кровавое пятно, красиво смотрится. Chong's lab assistant and all. Why not tell me where me ace in the hole went to? I don't know. As I said, I'm no doctor. But that doesn't mean I don't find the field fascinating. I keep up on all the medical journals and the like. I hope you have someone to help you with all the big words. You know what part of the brain free will comes from? Stubbornness? The prefrontal lobe. Now, I think it's fair to say, you're a bit of a stubborn one, are you not? Чего они вообще несут, я не понимаю. He's a bit of a lunatic, but a fine surgeon. He calls this little trick a transorbital lobotomy. Take hold of her, lads. You're wasting your time. If you won't remain still, I can't be held responsible for what comes next. Here we go. You feel that? I'm moving. The pick. Господи. Cross your eyeball. Still now. And resting it on your skull. There's about a bit over a quarter of an inch of bone between the pick and your prefrontal lobe. And that's where this little fella comes in. I don't... It was just a wee tap. But I don't expect it'll take more than a few of those to reach the meat. Вот уродец-то, а? Then we might find you a bit less the mule. Where's me ace in the hole? I don't know. You know what else rests in the lobe? Creativity. Individuality. Personality. In short, what makes you, you. Just about through now. Last chance, man. Да. Безвыходная ситуация. The ace in the hole. Or what? Why do you put a hole in my head and take away my memories? You want to make me forget all this? You want to make me not care anymore? Go ahead. You'll be doing me a favor. Вот гнида, а. Regular hero, ain't you? Can't risk ripping the only part of you that's worth a damn. Well, there's more than one way to fry an egg. Now, little one, are you familiar with
the term transorbital lobotomy? Please let her go. It's a simple matter. All I need to is insert this pick into your arm. Please, I don't know anything. A few taps with me. I don't know anything. Better to show by example. Please, please don't. I don't know anything. I don't know. Please. Жесть какая творится. It's okay. It's okay. Listen, it's okay. I can't tell him what I don't know. Where are we? Booker. Да. Bring him the ace. Then why am I here? How if I was so smart? If I saw so much, why just send myself to the slaughter? For Sally. No, one day he will just rip her open and tear out her atom. All of this for nothing. Why did I do it? Why? You have to decide. Decide what? To take a leap of faith. I can't tell you what you were thinking because you don't remember. But you chose to come. In that room. The ace. I don't know what to do, Booker. Booker? Booker! No, please. Please just don't leave me here! Booker! Какие эмоции, а, у девочки. Как мне жалко ее. That's a bit convenient now. Ryan's got every turret in the place tuned to me and me men's genetic code. We'd be torn to shreds before we got 10 feet. That's right. Which is why I'm gonna do it for you. You okay with that? Get me the ace. I'll wrap the brat in a silk ribbon. Bag her and bring her to my bathysphere. Что, нам еще действовать предстоит, что ли? Я не пойму. Хватит, только не толкайся. Да, придется еще нам тут побродить. Туз в рукаве, господи, что за бред вообще? Я ничего вообще не понимаю, если честно, ребята. Знаю, что вы мне писали по поводу того, что мне надо было пройти первые два биошока. Но ёшкин кот. Трупешник валяется, понятно. Зато красиво здесь. Мне очень нравится, как все нарисовано. Так. Налево, направо, прямо. Так, нет, он не активный. Это просто от него свет отражается. Так. Понятно. Тоже нифига ничего нету. В общем, все неактивное. Мистер Бабблс тут. Ой. Маша и Лето. Здорово, девчушки. Блин, они такие вообще бедные. Так жалко их. Что это за уроды, а? Вообще все это делают. Сдвинуть большого папочку. Can't hurt anyone.
посмотреть бы на его физиономию. Documentation for him around here or something? Look who I'm asking. Найдите способ починить большого папочку. И каким макаром? Чтобы он потом меня загрыз? Ладно. Прототип. Vita Chamber. Локон волос. Все тут на месте. Проблема с импринтингом. Разгадка не в генетике. Записка очередная. Сушонг. Big Daddy will not imprint. If not imprint, what good is he to little sister? She no like him. He no like her. Situation is impact. Ну и чё? Сушонг, ты охренел? Так, ну здесь ничего нету. Так, может, нам уже надо вернуться к этому? Что-то это я обратно вышел. Может, ему бур надо какой-нибудь вставить в одно место? Так. Господи, сколько что-то всего пона. О, еще записка. В самом таком проблесковом месте. Вот он лежит. Ну чё ты тут? Смотрите, а у него... Ух, нифига себе. Батюшки. Какая музыка еще завораживающая просто. Девочки махонькие две, смотрите. Сейчас он тут всех расхерачит. Круто, смотрите. Малышки две. Прикольно так. Так, нам. Да, здесь закрыто. Ладушки. Блин, кто-то там ходит. Страшно очень колобродит. Нам туда, но заглянуть можно и сюда. Очередной аудиодневник. Сломай ему шею. Извращенец, да?
Ух ты, блин. Жесть какая, а. Так, письмецо в конверте. Сучал, of all the things I know this. It is in your power to be a different man. What can Ryan take from us that we have not already sacrificed at the altar of discovery? They are children, little sisters, and yes, they will forget. But you and I won't. The memories of what we have done fade only with the dimming of all lights. Tenenbaum. Mm-hmm. Да, сколько тут всяких ответов на вопросы сейчас, наверное, да, происходит у людей, кто более сведущ в Биошоке, чем я. Но я нифига вообще ничего не понимаю, признаться, друзья мои. О. Кстати, он их защищает, что ли? Три-ти-ти-ти-ти. Забавно, эти маленькие девочки такие, миленькие. Maybe if I modify the genetic sequence to sequence to allow for. Get away, you fitty little shit! Вот это ты зря сделал. Ударил, да, мелко? Вот говнарь. Загорелся. Давай, убей этого говнюка. Как мясно. Ой, а я здесь, подождите. О, на нас он зеленый. Вот он, туз. Ace in... Вернуться к Атласу. Порыкивает так, как лев, правда, такой утробный звук. Фу, жуть какая. Да, слушайте, интересно так все это дело, конечно же. Но пора валить. Войти в стену. Видишь, что такое? Господи. А, во, все, мы вышли. Вот ведь мразота этот Атлас. Честно говоря, его надо порешить. Бу. Все взрывается. Красивая картинка такая. You know what? Andrew Ryan said I was a rube. But he was wrong. I'm not the rube, Atlas. You are. We both know what happens next. Just get it over with. Well, love, if you insist. Ой-ой-ой. Это что за бред-то? По башке. Ну хотя Элизабет и так уже мертва давно. А это тот самый самолет, который упал в первом Байошоке. Байошок. It's just a bunch of gibberish. What does this say, you little whore? Hey, hey, hey! What does this say? You kindly
We've got the activation phrase. Now all we've got to do is get that genetic freak of nature on an airplane and raptures ours. Да что ж ты лупишь-то все меня такая? Бедняга Элизабет. Жесть, конечно, форменная какая-то происходит. Попец наш, Букер Дэвид. Покоцанная такая. Что, все что ли на этом? Не пойму. Опять Эдит Пиаф. Да, конец. Ну что, друзья мои, хочу сказать я вам по этому всему поводу. Я не знаю, что за история была в первом и во втором Байошоке. Что сейчас, чем они ответили на все вопросы, я тоже не очень, честно говоря, понял. Типа говорят все, что поставили жирную-прижирную точку в истории всей вот этой вселенной. Вот, ну, я, честно говоря, как ничего не понимал, ну, эти девочки маленькие, я, честно говоря, еще не понял, что это за девочки маленькие, какое они отношение имеют к Букеру, к Элизабет, Салли, ну, вот, бегала она там в Париже, мелкая, маленькая, как-то они приплели, в общем, из Инфинита к первому Байошоку, связали два сюжета, и все, в общем, в кашу понамешано. Нет, это, конечно, безусловно, интересная вообще ниточка повествования, вот именно манера повествования, которую нам Кен Левин предлагал, предлагает. Вот. Я, друзья мои, не знаю. Если мне удастся, досужусь я набраться сейчас сил, терпения и времени, чтобы попробовать поиграть в первый Bioshock, да и во второй тоже, наверное. Но очень мне многие говорят, что игрушки так себе. Единственное, только вот интересно, ради сюжеточки, особенно первую часть, попробовать пройти, посмотреть, что там будет. Ну, вот я признаюсь, что вот Bioshock Infinite оригинальный, вот который именно Infinite, он мне очень понравился. Вот, я в каждый вглядывался миллиметр нарисованного игрового мира того, вот. Да и два вот этих дополнения тоже, естественно, конечно, именно с точки зрения визуальной, глаз радует. Но вот геймплей, конечно, своеобразен. Это кто? Ладно, послушайте песенку, я на этом с вами попрощаюсь, друзья мои. Поставьте лайк, подпишитесь на канал, увидимся в новых прохождениях. С вами был Фолиот. Всем
большое пока. Marketplace in old Algiers. Send me photographs and souvenirs. Just remember when a dream appears, you belong to me, and I'll be so alone. Without you, maybe you'll be lonesome too and blue. Fly the ocean in a silver plane, see the jungle when it's wet with rain. Just remember to your home again. You belong to me. I'll be so alone without you. Maybe you'll be lonesome too and blue. Fly the ocean in a silver plane, see the jungle when it's wet with rain. Just remember to your home again, you belong to me. Yeah? I think about it. Can I clap? Always hot and hurried like a rat in a race. Life can fly by at such a frantic pace. Need to freeze a moment, put your worries on ice. We got a plan for you, that's just the spice. Chill out. Relax. Be cooler than the coolest hats. When things heat up, don't be a fool. With Old Man Winter, you can keep your cool. Feeling hot under the collar? Stay frosty with the plasmid that lets you enjoy life at a cool pace. Turn down the heat and turn up the ease and relaxation with Old Man Winter from Ryan Industries. Keep your cool.